и сдвоенный пробел. Ее еще называют клавиатурой в стиле Перкинс, наподобие клавиатуры как на печатной машинке Брайля. Также элементы навигации, также есть возможность подключения, значит, флешки. Вот, есть, значит, регуляторы звука, гнездо, то есть возможность использовать звук в этом устройстве заложено. И еще одно устройство, это более портативное устройство, называется оно, значит, предыдущее устройство, я не сказал, называется Brilliant 40, это называется Brilliant 20. Данный прибор, он может быть полезен как для работы в стационарных условиях, так и для работы с мобильными устройствами, то есть с телефонами, планшетами и так далее. При этом и 40-й и 20-й устройства позволяют использовать его в автономном режиме, то есть он имеет ряд приложений, которые позволяют читать тексты различных форматов, включая PDF и FB2. Также позволяют работать с текстами, то есть редактировать тексты. Можно читать книги в формате DAISY. Ну, я думаю, подробнее мы, поскольку у нас время ограничено, не будем рассказывать. Я скажу еще, что у нас есть очень большой опыт создания рабочих мест для образовательных учреждений, для школ и для университетов. И у нас эти рабочие места, они как конструкторы, в зависимости от потребностей образовательного учреждения. Рабочее место может быть от совсем базового, которое включает в себя компьютер или ноутбук, и программу экранного доступа, или программу экранного увеличения, или и то, и другое. Вот, допустим, JAWS — это программа экранного доступа, ZoomText — программа увеличения, а если вместе сразу, то Fusion это называется. И таким образом, если установлен Fusion, то компьютер становится доступным и для незрячих, и для слабовидящих. А дальше уже к этому рабочему месту можно добавлять дисплеи Брайля, можно добавлять видеоувеличители, можно добавлять принтеры для печати по Брайлю. Все в зависимости от потребностей и, соответственно, соответствующее программное обеспечение. В оставшиеся несколько минут мы хотим еще с несколькими увеличителями вас познакомить. Допустим, очень популярен у нас для образования увеличитель Connect 12. Алексей сейчас немножко его тоже покажет вам. Ну да, теперь уж я продолжу. Да, значит, вот я сейчас перед вами находится устройство, которое я даже вот его включу. Вот. Возможно, даже слышно, как он говорит. Это устройство, позволяющее, значит, увеличивать изображение, как, например, со стола, так и удаленно. В частности, это устройство позволяет подключаться к интерактивной доске и загружать всевозможные приложения, использовать различные приложения. Так вот, собственно говоря, для работы в классе данное устройство может быть очень удобным. Ученик может разделить экран на две половины. Одна половина будет увеличивать со стола, скажем, учебник, другая половина увеличивать с доски. Камера до 20 крат позволяет видеть изображение, сделать снимок и увеличить его до 30 раз. И можно будет разглядеть детально все изображение. Значит, это устройство, он прямо на подставке можно сложить и убрать в чехол, в футляр и носить его из класса в класс, то есть не требует какого-то дополнительного оборудования для его транспортировки. Также у него аккумулятор хватает надолго, как минимум на целый день ученику хватит аккумулятора в данном устройстве. Более подробную информацию, конечно, можете, или Светлана вам передаст, или вы можете посмотреть у нас на сайте и
видеоматериалы и Я в чат описание. отправила сообщение, да. И этим сообщением можно делиться со всеми участниками секции. Далее, следующее устройство, это достаточно новое, сейчас я в канале выключу, достаточно новое устройство, оно называется Ruby 10, у него две модификации, Ruby 10 и Ruby 10 Speech. Значит, данное устройство имеет экран 10 дюймов, у него есть кнопки, ряд механических кнопок, позволяющих пользователю, основные, так сказать, пользователю, плюс, минус, увеличение, да, контрастные режимы, и сенсорный экран, то есть с сенсорным экраном тоже он может выполнять большое количество операций. Прибор может быть использован как в разложенном, так и в сложном состоянии, то есть его можно удерживать в руках и увеличивать изображение. Также у прибора имеется такая специальная откидная штанга, под которую можно положить какой бы то ни было лист, например, бумаги, и увеличить его, вот, даже, наверное, что-то видно на экране, вот, увеличить его до нужного размера. А также можно писать и выполнять какую-то мелкую ручную работу. Еще два увеличителя я хочу показать. Это увеличитель Explorer 8. Про Ruby там еще Алексей хотел сказать, вчера мы обсуждали, да. Что там есть возможность фильтров, просто времени уже очень мало. Ага. Значит, в Ruby, да, это новые, так сказать, нововведения, это фильтр светочувствительности, то есть для людей, у кого устают глаза от яркого света, то есть он снижает нагрузку на глаза при длительном чтении, и фильтр для цветовой слепоты, так называемого дальтонизма, да, то есть у кого отсутствует, кто не видит какие-то определенные цвета, там, чтобы он мог видеть цвета, там смещение делается. Вообще у него много всевозможных новшеств, это ссылку на обзор я тоже оставила, да. Да, и там вот на видеообзор. На видео, да. Значит, я продолжу. Значит, устройство Explorer 8, тоже компания Humanware, которую мы демонстрировали в дисплее, да, оно может использоваться как в сложенном, так и в разложенном состоянии, то есть настольном, то есть можно читать на столе, можно держать в руках, оно 8 дюймов, экран, вот, всего 500 граммов весит, легкий. И еще один прибор, это видеоувеличитель, значит, видеоувеличитель, сейчас я посмотрю, видно на камеру. Это видеоувеличитель Explorer 5, абсолютно ручной видеоувеличитель. У него, его можно также использовать на столе, а также можно использовать его в руках, удерживая в руках. Просто в сложном виде можно разложить и держать как лупу за ручку. Таких видеоувеличителей у нас несколько образцов, я просто показал один. Сколько у нас еще времени? У нас уже закончилось время. Буквально полминутки. Вот устройство у нас Светлана тоже хотела бы показать, но устройство Tiflo Flash Player, так называемое, устройство для чтения аудиокниг, так называемых говорящих книг для незрячих. Вот здесь у меня находится сейчас устройство, которое позволяет читать книги, загружать из интернета аудиокниги. Я показываю в камеру второй плеер, да. Второй, да. Вот, они оба умеют загружать из специальных онлайн-библиотек книги, чтобы незрячий их читал. Книги могут, может быть, читаться в текстовом, в аудиоформате, в специальном криптозащищенном формате российских библиотек. Также есть другие сервисы, такие как интернет-радио. Но вот то устройство, которое я показываю, у него еще есть одна полезная, на мой взгляд, функция. Это функция оптического распознавания текста. Ее можно применять, в принципе, в любом месте. У него есть камера, вот, то есть за счет камеры он делает снимок и распознает текст и читает его вслух. Собственно, вот все, что... Спасибо большое организаторам конференции за приглашение принять участие. Мы очень ценим наше партнерство. И если у кого-то возникнут вопросы, с нами всегда можно связаться по
почте info@elitegroup.ru или по телефону 8 800 775 9231. 8 800 775 9231. Мы всегда будем рады ответить на любые вопросы. Спасибо. Я хотел бы сказать такие слова. На рынке российском очень много, я не шучу, что есть десятки магазинов, которые называются Хаусмана, Стульная среда, Стулхаузен, да, в общем, есть хорошие магазины, есть очень, которые только как бы по волне идут. А вот Elite Group компании мы сотрудничаем с 2010 года, и как вот подчеркнула Светлана Геннадьевна, и Алексей Вячеславович, тоже специалист с проблемами зрения. То есть Elite Group работает, и директор у них Света Вячеславович сам незрячий человек, кандидат, если я не ошибаюсь, Светлана Геннадьевна, кандидат минералогических наук. Да, и математических у него 2, да. Вот, видите, кандидат математических наук. Это эрудит, я так сказал. Да? Мы с ним познакомились в 2010 году на образовательном форуме в городе Минске. И встретились, увидели вот это оборудование еще 12 лет назад. Да? Конечно, мы заинтересовались, мы заключили протокол намерения, 2 года работали и с компанией Elite Group, и с нашим управлением по закупкам, и с бухгалтерией вот Евгения Саевна. Потом уже в течение, там, я сказал, 2 года мы работали, все-таки мы вышли на тендер, и на 12 миллионов в 2012 году мы закупили это оборудование, которое вот показали мои коллеги. И в частности, я в своем выступлении адаптивной компьютерной технологии об этом тоже расскажу. Поэтому вот это, я сказал бы, единственная компания в России, которая реально помогает незрячим школьникам и студентам. У них очень много проектов и российского уровня, и мирового уровня. Они сами являются, вот, постеснялись мои коллеги, они являются разработчиками и аппаратного обеспечения, и программного обеспечения. Светлана Геннадьевна, так, нет? Да, так, я об этом тоже говорила в самом начале выступления. У нас программы есть, несколько программ есть в реестре российского ПО. Это LPix Print для печати тактильной графики, это L-Notes для заметок. Скоро еще один продукт у нас выйдет уже вот на стадии выпуска, тоже в российском реестре будет, для преобразования текстов в Брайль. То есть мы активно разработками занимаемся. Светлана Геннадьевна, у меня вот такой вопрос. А помните, у вас на сайте было устройство, брайлевский дисплей, Канута 360. Да, он есть. Как сейчас локализация его закончена, не закончена? Да, локализация закончена, перевод все весь сделан. Мы сейчас тестируем результаты. И, в принципе, оно есть у нас, работает. Мы проводили вебинар по дисплеям Брайля, мы там тоже о нем говорили. Да, это устройство интересное именно для чтения, для библиотек, для вычетки текстов, для чтения электронных книг. То есть оно позиционируется вот как я сейчас электронная демонстрирую в книга. камеру это устройство. Оно у меня имеется под рукой. Вот, пожалуйста, можете посмотреть. Видно, так? Вот оно такое большое, да? Большое, тяжелое, да. Тяжелое, но да. Да, здесь я вот немножко с вами не согласен в плане терминологии, да? Вот говорите, вы брайлевский дисплей Focus 40. И в то же время говорите брайлевский дисплей Канута вот 360, да? Я брайль этот Focus 40 я называю брайлевская строка, как немцы называют. Немцы, они очень педантичны, очень точный народ. Именно они называют это устройство, и это пошло в первую очередь из Германии в 80-х годах. Именно Брайля Цайле, что и переводится как брайлевская строка. А вот Канута, вот это действительно брайлевский дисплей, в котором, как я понимаю, имеется 9 строк, и в каждой строке по 40 символов.
Так, Алексей? Да, все верно, Да, да. по 40, ну, Я прошу все-таки формулировку как-то более корректно говорить, а то и все фирмы, не только все фирмы, вот брайлевский дисплей, говорят. Все-таки здесь надо различать. Вот кому-то это брайлевский дисплей. Вы со мной согласны? ну, дисплей тут от слова Ну, дисплей, от слова это не отображать. совсем... Да, это... Ну, немцы, вот, например, Супервария, немецкое производство, которое вы у вас брали, помните? Вот это брайлевская строка. Ну, тут терминология просто по мировому больше идет. Мы не успеем, у нас такой регламент, да, коллеги. Спасибо, коллеги, спасибо, Светлана. Спасибо большое. Да, я прошу прощения, Светлана, мы хотели Уважаемые показать нашу... коллеги, все ваши вопросы просим написать, прислать по электронной почте организаторам, чтобы мы могли на закрытии конференции подвести итоги и ваши все рекомендации, которые вы хотите внести в резюмирующую часть, мы обязательно это озвучим от нашей секции. А сейчас давайте двигаться дальше. Идем дальше. Вы не подумайте, что я себе просто... Нет, у нас очень жесткий регламент, мы даже уже практически через 40 минут, через полчаса. Меньше времени, а настолько интересного есть. Вот прям Поэтому сейчас, коллеги, я буду говорить очень кратко, да, а вы сами себя представляете, не обижайтесь. Поэтому, да, я только буду называть фактически фамилии. Так, Елена Александровна Лап. Да, я Добрый день. Скажите. Я уже себе говорила на пленарном заседании, я только единственное... Нет, сегодня гости, которые... Елена Александровна Лап, кандидат педагогических наук, доцент Волгоградского государственного социально-педагогического университета, Московского государственного областного университета, научный руководитель Волгоградской общественной региональной организации «Поддержка профессионального становления педагогов-дефектологов», директор автономной некоммерческой организации дополнительного профессионального образования Поволжская гуманитарная академия, которая занимается переподготовкой педагогов-дефектологов в том числе. У нас спектр очень большой, ПГА-профи, наш сайт. И за эти 2 дня я вот все задаю себе вопрос, почему я волей-неволей попадаю на и мастер-класс, и вот на сегодняшнее мероприятие, связанное, видимо, надо как-то вспомнить мне о своей профессиональной переподготовке, потому что я логопедагог и логопед, а по переподготовке я тифлопедагог. Видимо, пришел звездный час, надо как-то в эту сторону поворачиваться. Но говорить сегодня я буду очень коротко, понятно, в связи с нашим регламентом, жестким о том, что, конечно, это здорово, и дистант нам это показал, что с любыми категориями лиц с ограниченными возможностями здоровья мы можем работать, в том числе и дистантно, да, будь то это дошкольники, наши педагоги это показали, школьники разных категорий, в том числе умственная отсталость, и в том числе с тяжелыми множественными нарушениями развития. И это школы, это студенты СПО, студенты вузов. То есть, в общем-то, все обучающиеся сегодня могут и в онлайн получать образование. Но радуясь, гордясь тем, что есть вот такие замечательные достижения, технические средства, о которых вот благодарю коллег, я узнала, может быть, о каких-то впервые, или знала, но увидела впервые, да, мы иногда забываем о том, что перед нами ребенок, студент с особыми потребностями, и к которому в условиях онлайн надо, конечно, и в условиях онлайн нужно создавать особую среду, учитывая его эти возможности. И коль здесь уже я посмотрела, есть и педагоги, школьники, есть и СПО, а у вас есть дети, вы сказали, и после 9 класса, то есть это, в общем, тоже со статусом ограниченной возможности здоровья. Работая в дистанте, работая онлайн с такими детьми, нужно учитывать их особые возможности. Очень коротко, да? То есть в условиях дистанционного образования создаем особую щадящую среду, дозируем время, которое ребенок тратит для работы на компьютере, и то время, которое мы с ним отходим, скажем так, от компьютера, да, и делаем какую-то другую работу. Написали, демонстрируя пример, образец, наглядность, в это время другие 15 минут отошли, подвигались, поговорили. Если есть у ребенка мама дома, которая его сопровождает, а чаще всего, если это дети с задержкой психического развития, с тяжелым множеством, там есть кто-то, да, есть мама как фильтр, есть фильтр, которого нанимают родители. Обязательно, значит, компьютер, устное общение, взаимодействие. Обязательно во время онлайн-уроков следует, конечно, все дети, с которыми работает учитель, это не обязательно
обязательно один на один работа. Все ученики должны быть в зоне поля зрения педагога. И все дети, которые есть у нас, дети, студенты с особыми возможностями, они должны понимать то, что мы им говорим, да? А для этого, если мы понимаем, мы знаем, какое заключение у этого ребенка есть, психологическое, какой диагноз есть у этого студента с инвалидностью, мы понимаем это. А как я уже убедилась, общаясь с вашими коллегами, и с нашими то же самое происходит коллегами. Я очень много езжу и в других регионах. Не всегда педагоги знают, что за ребенок перед ними, что за студент перед ними, и вообще на что нужно обратить особое внимание. Вот если мы знаем, что у ребенка есть сложности воспринимать материал дистанционно, да, да еще и фронтально вместе со всеми, значит, такого ребенка, такого ученика нужно готовить пропедевтически заранее. И только после того, когда ребенок, ученик, обучающийся это усвоит, поймет, да, уже дальше может продвигаться с ним, переходить к новому. Обращаясь к классу с вопросом, к классу студенческой группе с вопросом, обязательно давать возможность и задавать еще раз вопрос обучающемуся с особыми возможностями. Обязательно четкое обобщение каждого этапа урока или учебного занятия. Проверили задание, что мы сейчас сделали. Объяснили, что узнал нового, что трудно, что не понял. То есть каждую вот эту часть обязательно обобщаем, обязательно и объясняем это, в общем-то, по частям. Во время онлайн-уроков уделяем внимание обучению действию по словесному образцу. Ну, я в большей степени ориентируюсь на детей, которые могут, да, воспринимать звучащую речь. В традиционном классе дети под руководством могут находить образец, соотносить инструкции, разбирать, показывать этот образец. А вот в условиях дистантного обучения такая работа с обучающимся может проводиться сначала коллективная. Образец, инструкция может даваться на экране, а затем уже действия по образцу отрабатываются на упражнениях с одним заданием, дальше постепенно вводятся в другие, более сложные упражнения. При необходимости, если мы понимаем, что у нас есть дети, которые не могут удержать план деятельности в голове, да, и мы обычно в классах, в традиционных условиях размещаем план деятельности, да, и начинаем с этого наши занятия, наши уроки. Что мы сегодня делаем? Отвечаем на вопросы, сравниваем предметы, составляем связанные рассказы, да, там рисуем, поем, танцуем и так далее. Да уж, не махать. Вот, и так далее, да, то и здесь в условиях дистанционного обучения такие планы, они тоже помогают нам организовать деятельность детей. Учат не бояться обучающимся, они понимают уже, да, что они сегодня будут делать на занятиях, что они будут делать сегодня на уроке, на лекции, на практическом занятии. Они видят, что уже мы прошли, а что нам еще предстоит сегодня, да, чем заняться, и так, ну, чем, в общем-то, и мотивацию в том числе поддерживаем у этих детей. Обязательно, работая с детьми, со слушателями, с студентами СПО, особенно вот 9-10 класс, да, мы актуализируем опорные знания, вспоминаем, готовим их к восприятию нового материала. Очень часто педагоги упускают этот момент, а потом говорят, что вот они ничего не помнят и не знают. 1, 2, 3 минуты актуализировать, вытащить какой-то материал, который сегодня будет нужен на занятия или уроки, является очень важным. И если дети чего-то дальше не дали, особенно дети с ЗПР, дети с умственной отсталостью, это наша с вами вина. С целью адаптации объема, характера, познавательным возможностям учащихся систему изучения того или иного раздела программы нужно значительно детализировать, материал преподносить небольшими порциями, использовать, конечно, в условиях онлайн дополнительные наводящие вопросы, наглядность, картинные планы, схемы, программированные карточки, графические модели, которые позволяют детям легко и ориентироваться в заданиях. И эти, кстати, задания могут даваться и индивидуально, не обязательно демонстрироваться на общем экране, а могут в чат кидаться каждому отдельному ученику с учетом его возможностей. Частая смена видов деятельности на уроке или занятий, даже онлайн, да, динамические паузы, которые могут быть связаны с темой лекции, занятия, урока, которые предотвращают утомление у детей. Здесь, конечно, и пальчиковая гимнастика, если мы говорим о школьниках, да, здесь и зрительная гимнастика, что сегодня всем показано. Вот с вами все тут через одного сидим.
практически с особыми образовательными, да, потребностями. Конечно, не нужно забывать, когда мы работаем в онлайн и о мебели, она должна быть определенная, да, соответствующая и росту ребенка, чтобы предотвратить все эти сложности и трудности, которые могут быть у детей и приводят к сколиозу. Это, конечно, и где находится учебный стол ребенка, что окружает этот учебный стол. То есть вот эта вся домашняя образовательная среда, в которой часто находится ребенок. В школе это нас организует, мы создадим это себе рабочее место, да, для работы в онлайн. А вот дома нужно родителям обязательно это объяснять. Ничего лишнего. Если мы поставили у окна, то вот, ну, по возможности вот этого не должно быть. Да, свет должен падать с правильной, нужной стороны. Должно быть правильное освещение, особенно если для любого ребенка, для предотвращения трудностей зрения, но и особенно для тех детей, которые испытывают, у которых есть уже, да, нарушение зрения. Так, требования. Прям быстро, точечно. Температура в помещении для занятий, она тоже должна быть соответствующей. Норма считается 14-17 градусов, но вот для меня это холодно. Ну, да. Вот, ну, хотя бы вот оптимальная для письменных работ считается 22, а для всех остальных, представляете, 14-17. Ну, вы, наверное, может быть, привыкли. Требования к компьютерам. Так, специфика, так, использования. Не буду на этом останавливаться. Ну, пожалуй, вот все. Поэтому я за что? Я за технику, я за дистанционные образовательные технологии, за образование онлайн в разумных пределах, но с учетом психолого-педагогических особенностей обучающихся с ограниченными возможностями здоровья. Спасибо большое. Спасибо, Елена Александровна. Это очень правильно, я с вами полностью согласен. Сейчас мы говорим, вот я и на пленарном заседании говорил, сейчас мы говорим о технологических цифровых решениях, и то, что сейчас именно незрячим вот эти компьютеры, адаптивные компьютерные технологии, эти гаджеты, айфоны, смартфоны, ну, для всех обучающихся с любой нозологией, они очень хорошо помогают. Да? И поэтому, конечно, вот надо соблюдать все санпины и так далее. Это в школах обязательно, в университете, к сожалению, это не соблюдается. Так, у нас Галина Юрьевна Протодьяконова подошла? А? Нет? Тогда слово предоставляется Александре Арсеньевне Колодезниковой, Республиканский колледж связи и энергетики имени Дудкина. Пожалуйста, Александра Арсеньевна, представьте ваш колледж. Может, я некорректно сказал, пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники секции. Значит, я представляю базовые профессиональные организации по инклюзивному образованию, Якутский колледж связи и энергетики. Ну, в базовой профессиональной организации мы стали 2017 года, но, можно сказать, более плотно подключились 3 года назад. Так, когда уже в штат у нас стали, вот я, например, методист, да, у нас есть тьютор, и, значит, другие специалисты работают по своим специальностям, то есть должностям, социальный педагог, психолог и так далее. Так, но как такового отдела у нас нет. Мы, значит, являемся, нас подключили к учебно-методическому центру, вот и базовой профессиональной организации Южно-Якутский технологический колледж и Житайский техникум, у них есть специальные отделы инклюзивного образования. Так? И хотя наш колледж является колледжем связи и энергетики, но тем не менее сейчас уже нас направляют по IT-профессиям, да? И, значит, по профессиям информационные системы и программирование, обеспечение информационной безопасности, сетевое и системное администрирование. По этим специальностям в основном поступает у нас больше, вот если так посмотреть, за последние годы, да, 3 года, больше всего, значит, абитуриентов с особыми образовательными потребностями, они поступают больше, ну, выбирают IT-профессии, да? IT-профессии, и вот в основном у нас обучаются студенты с, можно сказать, со средней тяжестью нарушений здоровья, да? Так, поэтому, ну, технические специальности, поэтому, значит, больше вот
пойдут такие ребята. И надо сказать, что когда они поступают, мы сразу же предлагаем им выбор, будут ли они учиться по адаптированным программам или на общих основаниях. Все 100% выбирают на общих основаниях. И это, конечно, хорошо. Так, и надо сказать, что обучаются они, на данное время не успевающих у нас нет. Есть, конечно, проблема в том плане, что студент выбрал не ту специальность. Например, студент выбрал инфокоммуникационные системы и связи, а там надо проводить провода, да, кабеля, а у него, например, ДЦП. И в этом, если такая проблема, мы, его переводим на другую специальность, если у нас есть колледжи. Если как-то он по своей нозологии не может учиться в этой специальности, мы договариваемся с другими учебными заведениями, да, и переводим его, конечно, стараемся находить бюджетные места. Так, и к нашему ВПО, прикрепили 12 профессиональных учебных заведений, которые находятся некоторые в городе Якутске, некоторые на севере и так далее. Дистанционно работа. Да? Мы в основном оказываем методическое сопровождение, так, но, конечно, нам нужны курсы повышения квалификации. Так, но по субсидии 2017 года и 2019 года тоже мы приобрели кое-какую специализированное оборудование, вот, в том числе и вот, по Брайлю, принтер и так далее, да. Но надо сказать, что есть у нас еще по слуху, есть оборудование индивидуального пользования и так далее. Но когда мы предлагаем это студентам, они не пользуются. Да, они, во-первых, стесняются, на общих основаниях, и так как у них средняя тяжесть, да, болезни, так, и поэтому как-то они особо не нуждаются, остро не выражено, поэтому в этом плане мы, можно сказать, на практике это оборудование еще ежедневно пока не используем, но есть проблема в том, что надо обучать наших специалистов, да, преподавателей, которые, специалистов, которые могли бы пользоваться, как скажем, специально прикрепленные. Хотелось бы, чтобы вот преподаватель, кто-то из преподавателей информатики, защищал какую-то кандидатскую диссертацию, исследование проводил, да, вот уже с этими ребятами. Но пока вот мы ведем к этому, но пока надо прийти к этому состоянию, что это новое, что это малоисследуемое, да, да? Да, системное вот это надо, поэтому в этом плане мы продвигаемся и надеемся, что и администрация колледжа, и наш Министерство образования, и федеральные, наше министерство, да, тоже будут в дальнейшем оказывать сильную помощь, и мы тоже будем продвигаться, да, в том плане, чтобы если мы действительно будем работать по направлению IT-технологий, то параллельно нам надо уже обучаться пользованию вот этими технологиями, обучать своих преподавателей, сотрудников. Да? Якутия, видите, большая и малонаселенная, да? Можно медленно передвигаться от одной точки к другой. Но уже сегодня нужно думать о том, о чем другие только завтра подумают. Вернее, даже сегодня уже нужно делать то, о чем другие только завтра будут думать. Вы что сделали для того, чтобы, всегда хочется спросить. Понимаете, вот вы говорите, этого нет, этого нет. Не надо ждать, надо делать. Потому что если вы видите, что у вас есть такие обучающиеся, да, если вы видите, вы же видите эти проблемы, эти трудности детей. И мне кажется, что все-таки, я не знаю, вот согласитесь или нет, но если ребенок, обучающийся студент, не хочет этого носить, а может быть, вообще начать с культуры
вот этой инклюзивной культуры в образовательной организации, когда принимается каждый. И тогда мне не страшно надеть аппарат, мне не страшно надеть очки, да, мне не страшно вообще на коляске приехать сюда. Ну да, я вот такой, а вы другой. И так далее. Да, и еще у нас есть такое, что где-то к 2030 году у нас будет построен суперкампус студенческий. Это да, далеко за городом. Да, и где-то 10 профессиональных образовательных организаций переведут туда. Да? Там будут учебно-лабораторные такие корпуса и так далее. Тоже хорошо. И тоже мы вот тогда задаем себе вопрос. Ну, конечно, там, наверное, будут условия для наших студентов с высокими образовательными потребностями в будущем учитываться. Можно я включусь? Вот, абсолютно верно вы говорите, но здесь нужно все-таки очень важно, когда вы работаете с этими ребятами, понимать суть их образовательных потребностей. У кого в каком месте существуют дефициты, какие слабые места вот в системе образования, и здесь должна быть обратная связь от ребят, о том, что же им не хватает, что не хватает ребятам с ДЦП, что не хватает, почему не становятся, например, те условия, которые вы создаете, эффективными, где эти проблемы. И вот здесь инициирование самих ребят вот на обратную связь, на взаимодействие, мы говорим всегда, это заявительная форма. Но когда он честно вам скажет, что я, например, не хожу на лекции, потому что я в общей аудитории не слышу преподавателя, или он говорит невнятно, неразборчиво, вы тогда будете решать эту конкретную задачу, а она потянет за собой и другую. Вот все-таки понимание особых образовательных потребностей, оно не всегда связано с академической успеваемостью, безусловно. Вот здесь важны эти решения. А ответы, они, в общем-то, в полепространстве инклюзии уже существуют. Хорошо, коллеги. Уважаемые коллеги, слово предоставляется Пантелеймону Романовичу Егорову. Да, регламент. Пантелеймон Романович, я прям буду жестко. Обязательно следите. Слежу. Не дайте 7 минут. Точно, все, засекла. Так, значит, мой доклад называется «Адаптивные компьютерные технологии в образовании, учащихся с особо-образовательными потребностями, но в данном случае с проблемами зрения». Да? Потому что вот моя коллега Елена Юрьевна Никитина будет говорить именно про поддержку студентов и школьников с проблемами слуха. То есть вот я, как говорится, созвучно с предыдущими моими коллегами фирмы «Элита Групп», фактически я буду говорить все то, что вот они показали, а мы это уже приобрели, мы это уже 10 лет используем. Адаптивные компьютерные технологии. Вот что такое адаптивная компьютерная технология? А меня слышно, да, коллеги? Микрофон или только голос? Микрофон слышно? Плохо, да? Ну, слышно. Адаптивная компьютерная технология, это, как я дал определение в кандидатской своей диссертации, это специальные технологии, позволяющие обучающимся с особыми образовательными потребностями работать самостоятельно персонально в компьютере. Адаптивные компьютерные технологии, они нивелируют вызываемые зрительной, слуховой и иной депривации трудности, то есть они вот помогают человеку с проблемами здоровья работать наравне со студентами, скажем, с нормой здоровья. И вот брайлевские принтеры, да? Вот мы вчера показывали, я забыл вам показать, вот за мной сбоку стояли вот эти брайлевские принтеры. Да? Мы закупили 4 принтера, принтеры стоили 300 тысяч, сейчас в связи с санкциями их даже за миллион нельзя купить, но они поднялись до 600 тысяч. Вот Элита Групп, по-видимому, курс поднимался, они поднимали, может сейчас курс опустился, может они опустили. Вот,
такое оборудование мы закупили. У нас 4 брайлевских принтера. Это формат А4 и формат А3. Ну, здесь зависит от скорости печати. Некоторые принтеры, например, вот такой принтер, он работает в 2 режимах. Работает и распечатает по системе Брайля рельефным, и может, как струйный принтер, печатать уже цветным. То есть, таким образом мы можем подготовить учебное пособие для слабовидящего, незрячего ребенка одновременно. То есть, там будет и брайлевский текст, и плоскопечатный шрифт в цветном формате. Вот этот принтер, мы таких 2 принтера взяли, наверное, мы оказались дальновидными, наверное, почувствовали, что будут проблемы потом. Но и в то время и доллар был низкий, как я всегда люблю говорить, 14 миллионов, сейчас уже за 30 миллионов. Брайлевские строки. Я вам показывал на пленарном заседании, да? Вот видите, девушка работает с брайлевской строкой фокус 40. Вот если такая брайлевская строка будет у каждого школьника, будет у каждого студента с проблемами зрения, да, то я, например, сейчас постоянно использую брайлевскую строку. Я учился, вот, как говорю, в школе слепых, учил по системе Брайля. И всю жизнь я читаю, в советское время я читал книг, очень много книг было, сейчас, к сожалению, книг по Брайлю практически не издаются, все российские издательства в плачевном состоянии находятся. И я использую брайлевскую строку. Использую брайлевскую строку на компьютере, в интернете. Я работаю на 4 языках: на якутском, на русском, на немецком, на английском. Вот. Я на пленарке забыл акцентировать. Благодаря вот именно Минску, именно Лосику Георгию Васильевичу, доктору филологических наук, который нам привез в 92 году в лютый холод в феврале. Вот вы приехали в жару, в ташкентскую жару, а он прилетел к нам в феврале, когда было у нас минус 50, и научил наши компьютеры говорить. И 20 лет я мечтал, и с Минским институтом проблем информатики в 2012 году мы разработали синтезатор якутской речи, аналогов которых нет в мире. Сейчас очень много голосовых движков, технологий, но именно вот синтезатор минский, он говорит именно как настоящий якут, с якутским акцентом. Он, например, двоеточие говорит, двоеточие, вот как якут. Вот разновидности брайлевских строк. Вот эта брайлевская строка Супервария немецкой фирмы, она очень удобна, скажем, девушкам, студентам или школьницам, да, сумочку дамскую положили и все. Но минус тот, что здесь очень мало символов, мало пьезолиния. У брайлевской строки 40, там 40, а здесь, наверное, 24 или 18. Видеоувеличители. Но вы сами знаете, что, и вот говорили на пленарке об этом, что ребенок должен, слабовидящий, должен иметь видеоувеличитель, и тогда независимо, ну и тот же студент, независимо на какой партии он, может на Камчатке сидеть и спокойно. Вот разновидности увеличителей, видите, вот я еще вам показывал, у меня цейтнот, поэтому я иду галопом по Европе. Вот Руби тоже вам, видите, вот я вчера показывал. Ну, все знаете, и мои коллеги где-то вот показывали. Вот этот топаз, с помощью топаза, вот я почти не вижу человека, я могу нитку в иголку с помощью топаза. Я даже вот, говорю, вот нашим алмазникам, да, гранильщикам, могут такое приобрести оборудование, тогда они не будут мучиться со своими моноклями. Ну и в заключение, вот должно быть рабочее место, да, рабочее место специалиста, то есть государство. Вот мы в республике это настаиваем, просим, я могу сказать, даже требуем. У нас есть республиканский перечень ТСР, куда мы в конце 90-х годов мы включили брайлевский персональный компьютер. Сейчас мы всем раздаем ноутбуки незрячим школьникам, студентам. Но проблема в том, что в Якутии наше министерство решило, очень много денег уходит, давайте работающим давать не будем. Они имеют зарплату, пусть покупают. Я возмущаюсь, вот я сейчас сам работающий, да, мой ноутбук уже 10 лет как потерпел крах, я прошу меня заменить, мне говорят, вы работающие, покупайте сами. Я говорю, ну, я Лимон Романович, рекламин. Да, все. Я говорю, я себе могу купить, а молодой специалист откуда себе? Все, большое спасибо. Слово предоставляется Елене Юрьевне Никитиной.
Что вы видите, да? Все, спасибо. Можно сказать, пожалуйста? Ага. Мы представляем коррекционную школу-интернат как раз для неслышащих, поэтому хотелось бы по возможности подольше послушать. Спасибо. Да. Да. Попробую. Будем надеяться, но все-таки хотелось завершить тему техники связи с человеком. Какая бы у нас замечательная техника ни была, мы не можем использовать, если не будет желания со стороны педагогов, первое, конечно, и понимание, как эту технику использовать, и второе, как эту технику использует сам человек с инвалидностью или обучающийся с ОВЗ. Мы так сказали, ОВЗ мы не будем говорить, особые образовательные потребности. Я являюсь, извините, специалистом в области ассистивных технологий по слуху. 10 лет работала заведующей лабораторией Бауманского университета ГУИМЦ. Вы знаете, наверное, это известнейшее учреждение, где обучаются высшее образование, получают бакалавров, специалистов и магистров студенты с нарушенным слухом. И в настоящее время я являюсь референтом детского реабилитационного, хотя там и есть и взрослые, центра ТОШа и КО в городе Фрязино. Живу я там же, поэтому я как бы с ними тесно сотрудничаю и их консультирую. И основная тема вот моих выступлений, которая связана с преемственностью, она, конечно, адресована тому, что в системе вот этой технико-медико-педагогической парадигмы рассматривается инвалидность у взрослых по слуху и инвалидность у детей. Но мы прекрасно понимаем, что ребенок, который прошел путь взросления, он, в общем-то, имеет некие особые потребности, сформированные предпочтения, и, естественно, его путь будет отличаться, чем человек, который потерял слух, например, во взрослом возрасте, пожилой человек. И эти вещи очень важны, их важно учитывать, и на этом строится, в общем-то, сама система. И мы, когда рассматриваем вот эту парадигму, мы должны понимать, что когда мы говорим о детях, в нашем представлении очень часто это ребенок, ну, чуть ли не младшего возраста. А ребенком у нас официально кто будет являться, до какого возраста? До 18 лет юридически. Назвать его ребенком 18 лет, ну, скажем, достаточно смешно. И он был ребенком с особыми образовательными потребностями. У него могла быть инвалидность согласно закону 273 ФЗ или не могла быть. И потом вдруг он становится взрослым. И этот разрыв, потому что в системе помощи детям мы, в общем-то, понимаем, что гораздо более серьезные вложения, вливания. Там присутствует большое количество специалистов, не только сурдопедагогов, дефектологов, там очень мощная система поддержки психологов. И становится он взрослым, переходит, меняет статус, становится взрослым с инвалидностью. Но в основном инвалидность идет с термином инвалид с детства, именно они обладают определенными правами. Вот здесь происходит серьезная проблема. Всегда ли этим людям помогает, например, психолог? Я думаю, что вы не ответите, хотя в образовательных учреждениях психолог должен понимать и видеть эти различия. И на чем строится, что сегодня, конечно, основная концепция инклюзии, она во всех структурах реализуется. От самого маленького детского сада, и мы это видим и понимаем, до высшей ступени образования, высшее, хотя оно тоже имеет образно-заявительный характер. И здесь мы иногда попадаем даже в парадоксальные вилы законодательства. Потому что обучающийся с ОВЗ будет по закону только когда есть заключение по МПК. А в 18 лет заканчивается действие комиссии по МПК, и в ваше учебное заведение, колледж или вуз, ребенок может прийти, обладая статусом инвалида, но не обладая статусом обучающийся с ОВЗ, правильно? А вы должны для него, в общем-то, создавать условия, если он это потребует. Поэтому вот эта дилемма, она тоже требует определенного решения. И
нам очень важно понимать, вот как я прокомментировала ваше выступление, а какие же образовательные потребности существуют у каждой нозологической группы. Мы не ставим точку упора на медицинскую концепцию, но потребности формируются из образа жизни, из того, какой путь медицинской и технической реабилитации он прошел, насколько было успешно. И когда он приходит в образовательное учреждение, да, любой педагог смотрит и говорит, а где я должен взять информацию об этом ребенке, потому что к нам приходит либо медицинская справка, да, и никто вам не расскажет, какой он путь прошел, какие сурдопедагоги с ним работали, и он сам не сильно в эту тему погружен был, потому что рядом была кто? Семья, мама, папа, и он всегда говорил, спросите у мамы. Вот это стандартный ответ у взрослого человека, пришедшего в школу или в вуз, и когда ты у него спрашиваешь, а что у тебя было, какая генетика, и все остальные вопросы. Это очень сильно было заметно, конечно, в Бауманском университете. И когда мы говорим по особые потребности, мы опираемся на тот же самый заключение бюро МСЭ, где вы должны просматривать, они описаны в ИПРА, и для наших детей, говоря о проблемах по слуху, характерные вот перечень жизненных, то есть ограничения основных категорий жизнедеятельности, это способность к ориентации. Мы очень четко должны понимать, что ребенок, на котором один слуховой аппарат или один кохлеарный имплант, он не ориентируется в пространстве, просто по законам физики. Способность к общению, что вполне понятно, способность к обучению, и в дальнейшем, естественно, это приводит к ограничению способности к трудовой деятельности. И именно исходя вот из этих категорий, мы должны формировать подходы, которые содержат особые взгляды. Потому что когда говорят «доступная среда», а что же эта доступная среда должна содержать для ребенка с нарушенным слухом? Если нам понятно, когда мы говорим про человека с ОДА, опорно-двигательными проблемами, что у нас должна быть физическая доступность, с проблемами слепоты, слабовидения у нас обязательно должна быть физическая доступность в любом случае, то человеку с нарушенным слухом пандус не поможет, мы понимаем. И видеоувеличитель ему может в какой-то степени помочь, хотя это другие немножко решения, потому что всегда должна быть опора на зрение. И вот это здесь проникновение, это больше отношение имеет к универсальному дизайну. Но ваша работа специалистов, как в школе, как в университете, так и в детском саду обязательно должна содержать вот эти барьеры доступности. Физические, которые препятствуют ему хорошо слышать, содержательные, потому что хорошо слышим, и мы должны не просто слышать, но обязательно работать над пониманием содержания. Потому что, как сказала Эмилия Ивановна на пленарном заседании, он может услышать, но гарантируем мы то, что услышав, он поймет. И я думаю, что педагоги, которые работают в школах, прекрасно понимают, о чем я сейчас говорю. И, конечно же, социально-психологические проблемы. И именно исходя из этих позиций, я немножко расскажу сейчас и Бауманке, и опыте, который накоплен этими годами. В Бауманском университете уже почти 30 лет обучают в статусе именно факультета ГУИМС, головной учебно-методический центр реабилитации лиц с ограниченными возможностями здоровья. В основном было по слуху, сейчас появились и другие нозологии. По программам раньше они не назывались адаптированные, был процесс интеграции, но сейчас именно благодаря Бауманке этот термин появился, и многое в законе об образовании вложила именно Бауманская система. И говоря о ребятах с нарушенным слухом, конечно, мы говорим о том, что очень много делает система того, что мы используем ассистивные технологии. В ассистивные технологии входит не только техника, но и сопровождение, технология, кто скажет, жестовым языком, правильно? Русский жестовый язык мы относим к технологии сопровождения. Поэтому это вещи все очень важны. Но говоря прям коротко, первый курс они поступают, я даю им такую анкету. Можете посмотреть. Это общие сведения о себе, о том, что ты знаешь о своем содержании технических средств и вообще и про почему у тебя проблемы со слухом, как это произошло и что
что из техники, которая на тебе исключительная порой, замечательно, потому что вы знаете, что современные слуховые аппараты, стоимость одного достигает 300 тысяч. Кохлеарный имплант на человеке стоит 2,5 миллиона, ну вот, а речевой процессор поменьше. Вопрос, это содержащие невероятные технические решения устройства. И, в общем-то, казалось, что сам индивид должен это знать. Посмотрите, какие ответы. 100% мы не имеем никогда. Люди не знают проблемы. Ни того, как, из-за чего произошла у них потеря слуха, что у них написано в их личных документах, а 18 лет он уже взрослый человек сам достигает. Ну и, конечно, он совсем практически не знает своих технических средств реабилитации, обучения. Аналогичная картина, вот сведения из клиники американского штата Колорадо. 60% практически детей не знают даже свой тип тугоухости. Вы представляете? И, конечно, это серьезная проблема. И даже та техника, которая им предоставляется, ими не используется. И для нас очень важно, чтобы этой техникой ребята пользовались, сформировать осознанное понимание себя и своего места в этом процессе. Поэтому этому нужно обязательно посвящать время. И начинается оно точно не в университете, не в колледже. Оно начинается, знаете, когда? Тогда, когда вот он детский сад. Как только он научился вставать, ходить, родители могут использовать вспомогательные устройства. Слуховые аппараты, которые он использует, он первый снимает и кладет в сушку. И вот эта самостоятельность, она должна формироваться на самых ранних этапах. И в школе вот эта форма как бы ответственности за свои ТСР, которые несут в себе огромное содержание, и это устройство, которое интегрируется в мир цифровых технологий, сам студент, сам школьник должен понимать, как использовать. Это необыкновенно важный возраст. Вот кратко, совершенно прям разделила я по годам взросления и потому, что происходит с семьей и с самим ребенком по моменту взросления. Если в младенчестве обслуживать технические средства реабилитации, слуховые импланты и аппараты 100% родителей, ну, конечно, мы понимаем, лет до 3, то, извините, в среднем детстве, вот к возрасту школы, он уже должен полностью самостоятельно обслуживать и знать. В подростковом возрасте он должен определять и принимать решения. Кто бы сказал, спрашивают ли у наших детей в подростковом возрасте, какую технику им должны закупать, какие слуховые аппараты. А вот когда происходят тинейджеры, вот эти тинейджеры, когда ты его спрашиваешь, а кто выбирал тебе слуховой аппарат, какая модель? Он говорит, мама, наверное, специалист. Скажи, пожалуйста, а мобильный телефон? Кто выбрал? Какой он у тебя? И мы скажем, сколько ядерный, сколько процессорный, потому что это область интересов. Не складывается в систему, в которой огромное количество специалистов задействовано, встроенную систему преемственности. И мы имеем, в общем-то, достаточно серьезную, проблематичную, патерналистскую модель взаимодействия в семье. Вот тут ребенок взрослеет, но я могу вам честно сказать, и вы подтвердите как специалисты, нам лет 13-14 и родителям, и специалистам очень сложно уже достучаться до нашего ребенка. А порой маме девушка говорит, мам, закрой дверь с той стороны, нечего со мной там про аппараты разговаривать или про законы, я все знаю. Только она узнала неизвестно откуда и как. И поэтому вот очень важным является в работе педагогов дошкольных, школьных учреждений, безусловно, формирование вот этой самоидентичности. Человек должен понимать, кто он. Мы очень четко должны осознавать, дети со слуховыми аппаратами и имплантами будут ими до конца своей жизни. Нет еще технологий, и в ближайшие лет 15-20 не появится никаких реконструктивных или регенерирующих, поэтому они будут сопровождать, но они должны быть уверенными пользователями этой цифровой техники. И я призываю всегда всех в своих выступлениях, чтобы вы обращали внимание, чтобы вот из субъекта приложения наших, то есть из объекта приложения наших сил, педагогических, родительских, медицинских, мы формировали человека, который
готов участвовать, и он должен инициировать. Понимаете, мы можем в университете, в колледже, в школе предоставить ему любую технику, то, что мы услышали, а он скажет, мне это не надо. Почему? Он не знает, как пользоваться этим, он не знает профиты, которые получает, и поэтому это необыкновенно важные аспекты, которые не находятся в области зрения ни одного педагога. Он не знает, как с этой техникой. И где вот эти? Медик? Нет, он медицинскую часть свою отыграл. Сурдопедагог речь развил. Мы не имеем как бы конкретного поступления информации. Ну, законодательные акты, которые регламентируют, вы все прекрасно знаете, основные являются, естественно, 181 ФЗ, которые преподаватели должны доносить до знания наших студентов, закон об образовании, 273 ФЗ, и ряд документов, на которые я не буду обращать внимание, но кое-какие упомяну, потому что для вас это очень важно. Когда рождаются особые образовательные потребности? В чем препятствие для человека, который к вам пришел, и на ушах у него слуховые аппараты или кохлеарные импланты? Он вроде бы хорошо говорит, он легко с вами общается, но когда это происходит? Только в ситуации, когда вы с ним находитесь один на один, например, в тихом помещении. Вы согласны? Как только он попадает в реальную школу или в реальный детский сад, а в реальной школе сколько детей? От 25. И очень редко, когда у нас бывает идеальная ситуация. Это самое слабое место. Заполняемость образовательных учреждений всегда больше, чем потребность. И поэтому нам очень важно знать и понимать, что, находясь 1000 часов в образовательном учреждении, неважно, дошкольного, школьного или высшего образования, этот ребенок должен не просто хорошо слышать, он должен еще слышать легко. И вот все те ассистивные технологии, которые сейчас у меня представлены на столе, они помогают ребенку легко слышать, и это очень важно. И вопросы акустических условий мы далеко не всегда можем решить. Вот здесь мы с вами сейчас сидим при открытом окне, несмотря на то, что мой голос четкий, поставлен, звучит с усилением, шум из окна нам мешает, согласитесь? И закрыть не можем на сегодняшний момент. Поэтому качество поступающей информации лежит в основе вот тех особых образовательных потребностей. И здесь обыкновенные физические законы, которые каждый из нас понимает. Расстояние – проблема. Далеко человек находится, не слышит. Шумно человек не слышит. И есть еще сильный эффект, это эффект реверберации. Это когда отражение от стен, от большого количества гладких поверхностей. И эти законы почему нам важны? Потому что все то ассистивное устройство, которое предлагаются по программам, то, с чем должны приходить бы дети или школу должны закупать, она прежде всего решает именно эти проблемы. Посмотрите, вот мой четкий поставленный голос педагога. Голос педагога, который у доски звучит громкостью 78 дБ. Для ребенка на первой партии какой будет громкости? Вы видите, 2 метра. Значит, это 60 дБ. А уровень шума в классе тоже 60 дБ. А по нормативам голос должен превышать учителя, то есть уровень шума, ну хотя бы на 15-20 дБ. Это невозможно обеспечить. А если в классе шумно, а если там 35 человек, и каждый пошуршал и что-то сделал, на второй партии ребенок вообще услышит только шум. Когда мы говорим про дальность, мы должны понимать, что микрофоны, которые принимают звук в кохлеарных имплантах, слуховых аппаратах, даже самых совершенных, не работают нормально более чем на 1,5-2 метра. То есть ребенок услышит, но поймет ли он? Большое сомнение. А доказано, что абсолютно точно нет. И, конечно, эффект реверберации, он не решается проблема ни слуховых аппаратов, ни кохлеарных имплантов. Реверберация – проблема для очень многих. Мы, слышащие, не понимаем нюансов этого, но любой, кто записывает видео, например, в шумном помещении, прекрасно знает,
любой звук может быть усилен таким образом, что ваш даже четкий голос перекроет. И вот эти решения, вот посмотрите, ранняя и поздняя реверберация, каким образом превращают хороший сигнал вот в такой размытый. Они должны как бы нормироваться, но, к сожалению, нормативная база у нас очень слабая. У нас только говорится о том, что мы должны рассаживать с учетом, и никаких цифр. Европейцы очень много для этого делают. И говорят, что в образовательных учреждениях или там, где получают образование, уровень шума должен не превышать 55 дБ. Да это почти невозможно. Вот сейчас здесь и то этот уровень больше. Есть различные категории, но, к сожалению, вот сколько мы не бьемся, мы не можем сейчас добиться, чтобы у нас были какие-то нормативные рекомендации по акустике образовательных учреждений. К чему это ведет? Это ведет к тому, что, выделяя нужный полезный сигнал, наш ребенок, маленький, в среднем возрасте детства, или подросток, или уже даже взрослый, тратит большие когнитивные усилия. Это очень проблемно. А там, где затраты когнитивных усилий, там мы понимаем, что и быстрое уставание, и проблемы. И есть большое количество исследований, которые эти подтверждают. Какие есть решения? Безусловно, создание комфортной акустической среды. Это акустическое санирование, очистка помещений, рекреационные зоны, зоны отдыха, о которых говорили и которые в школах, в общем-то, даже присутствуют. В детских садах тоже зоны рекреации должны быть. Это специальные методы и приемы педагогические, умения, правильное речевое поведение педагога, обязательная тьюторская поддержка, которая даже в университете решает большое количество проблем. И Бауманка очень славна тем, что развивала систему поддержки тьюторской. И использование ассистивного оборудования, о котором сейчас я коротко скажу, но и самое главное, одна из важных проблем. Если ребенок не скажет, а я не дослышу, а я не понимаю, а я не услышал, а я не понял, мы не можем понять. Мы можем быть самыми замечательными специалистами, но на этом месте, на месте этого ребенка и его особых потребностей мы, к сожалению, не можем быть. Поэтому эти все вопросы очень связаны. Ассистивное оборудование по слуху, которое мы знаем, это прежде всего, конечно, мы в классификации у нас в России немножко отличается. Технические средства реабилитации индивидуальные, слуховые аппараты, импланты, костного проведения системы, а также специальная группа систем, они называются радиоклассы, FM-системы, которые решают эти проблемы. В условиях либо фронтальной работы, либо в условиях, когда мы переходим из аудитории в аудиторию. Эти решения есть, но нужно понимать, когда предлагать, потому что вы можете предложить это оборудование студенту, школьнику, а он не сможет им пользоваться. Нам очень нужна связь с сурдологом, который подстроит аппараты или импланты ребенка для этого. Огромное количество оборудования, останавливаться очень сложно, потому что техники много, о каждой нужно говорить, разная терминология в нормативных документах, но что нам очень важно знать, что для того, чтобы ваши студенты использовали это оборудование или школьники, мы обязательно должны их отправить к сурдологу, чтобы они активировали в слуховых аппаратах или имплантах режимы телефонной катушки или телефонная катушка, это режимы индукции с микрофоном. И это решение. Индукционных систем много. В 35-й школе мы видели эти школы, то есть эти устройства. Но они стоят не там, вот я как специалист увидела, и не предназначены для того, чтобы использовать. Они есть в ваших школах наверняка, эти системы индукции. Я, к сожалению, не успела побывать там. Но вопрос того, как использовать. Вот сейчас настольную систему я показываю, какую. Ей можно пользоваться только когда человек стоит в радиусе, то есть в секторе 120 градусов, не более чем на метр. Если мы этого не знаем, как человек, вот около бассейна висит это устройство, услышит объявление или прослушает задание педагога, переведя слуховые аппараты в соответствующий режим. Системы бывают разные. Они все построены на одном принципе, но принцип самый главный.
сигнал с микрофона этого устройства попадает в слуховое устройство человека, когда он переведет это слуховое устройство в особый режим. Это отдельная тема. Сейчас появились, и вот Пантелеймон Романович сказал, что в области производства техники существует много производителей. Я много работала с фирмой Исток Аудио, потому что они начинали область развития техники по слуху, и они разработали устройство, которое позволяет и текст вводить в эти индукционные системы. И это очень важно. И эти индукционные системы как раз основная базовая структура всех тех устройств, которые существуют по программе «Доступная среда». По всей стране проедете. Полчаса прошло, нас машина ждет. Серьезно? Полчаса? Ну так обычно. Я смотрю, девушки прямо еще даже под не вытерли. Все, я иду к финишу. Это им надо, поэтому они вас готовы слушать. Ну вот, да, сейчас закругляемся. Бывают стационарные петли, они тоже удобные и просты, самое главное, экономика. У них есть какие-то преимущества, у них есть какие-то ограничения, и их тоже нужно знать. И вот те FM-системы, дистанционные системы, которые должны быть в каждом детском саду, в каждой школе и в университетах. И закон 273, 79 статья вам дает основания для закупок этого оборудования, если у ребенка оформлен АОП, ну и в соответствии с ПМПК заключением, или если в регионе действует какая-то региональная программа, что для кохлеарных имплантов, что для слуховых аппаратов. Вот новая система фирмы Исток Аудио, потому что, к сожалению, Роджер, который вы упоминали, на рынок сейчас не поставляется. Идеальное было замечательное устройство, но FM-система для университетов, школ и колледжей решит, для детских садов не решит проблему. Ребенок маленький. И вот здесь один маленький совершенно акцент. Вы можете приобрести это оборудование, вы даже научитесь с ним работать. Но если вы не решите еще две проблемы, это педагогическая опора, то есть методология, как мы этот вид оборудования интегрируем в этот процесс. Почему вот, например, при индивидуальных занятиях я должна использовать одно оборудование, а вот в зале, на лекциях, на экскурсиях я должна использовать другое оборудование. Это один аспект. И второй – это психосоциальный. Потому что и педагог должен понимать, а что же ребенок от этого получит, и что мне от этого тоже будет хорошо. Потому что как только педагог узнает, что его фониатрическая нагрузка будет гораздо меньше, когда он будет это использовать, он будет родителем за эту технику. И ребенок должен понимать, а что же я получу, почему я понимаю и становлюсь свободным в любом месте класса или актового зала. И вот тогда начинают использовать. Ну, акустические системы, все это мы можем посмотреть. Последний момент, который, ну, про сурдоперевод мне бы хотелось сказать, но остановлюсь. Все, последнее. Мы должны понимать, что от детства маленького ребенка до детства 17-летнего происходят серьезные перемены в человеке. И вот эти изменения, вот здесь я изложила. Я надеюсь, что вы поделитесь потом презентацией коллег, чтобы хотя бы посмотрели, а потом написали. И вопрос самоопределения, кем они себя считают. Просто человеком с потерей слуха или глухим в культуре глухих. Это разные вещи. И вы работу будете строить по-другому. Очень сильно влияет, как они меняются, какие у них стереотипы общения, а нам нужно готовить их к взрослой жизни. Вопросы там, протезирования, использования других устройств. И, конечно же, последний аспект, на который я всегда обращаю внимание. Вот они носители высочайших технологий. И вы знаете, что современный слуховой аппарат может померить давление у вас, температуру тела, он может показать вам, что вы прошли сегодня столько-то шагов, что у вас есть возможность телекоммуникации со специалистом и огромное количество функций, потому что это уникальные решения. Просто, да, умно – это системы, и поэтому мы должны формировать цифровую грамотность.
И вот здесь тоже есть понятие цифровой грамотности, я прохожу в области того, чтобы должен специалист по информатике работать с ребятами с нарушенным слухом. Но это, к сожалению, очень слабые вопросы. И последнее, то, что я заканчиваю, мы должны формировать все-таки человека, который говорит: я знаю, кто я и что я должен в этом мире делать. И вот мне всегда важно, чтобы они знали еще и законы кое-какие. И вот я рекомендую, часть из них вот из этой команды Тимкиса, мои выпускники Бауманки, часть вот закончили химико-технологические вузы, и архитектурные. Это ребята, которые говорят об инвалидности, просто что у них есть этот статус. Он помогает им компенсировать слуховые аппараты. Но посмотрите, где работают эти ребята. Они знают, как и Пантелеймон Романович, много-много языков, вплоть до иврита и китайского. И эти ребята говорят: я человек, который сам определяет свою стратегию жизни. И мне очень важно, чтобы вот эта концепция была у педагогов вот внутри. Вчера я сказала на выступлении, иногда мы не сможем добиться стопроцентной компенсации тех или иных потерь. Мы все равно остаемся ребятами с нарушенным слухом, человеком с нарушенным зрением, но это не связано со счастьем, с умением жить, гармонично себя ощущать в этом мире. Поэтому всегда буду рада помочь, проконсультировать, организовать мастер-класс на пару-тройку часов, чтобы все вам детально показать. И, пожалуйста, вот мои контакты, вы всегда можете написать, позвонить и проконсультироваться. Да, если необходимо, ну, вот сфотографируйте. И все-таки я советую тоже, если сложно меня найти, потому что вот наши партнеры, чем удобно, я всегда работала, как вы тесно работаете с элит-группой, я работала с истоком, потому что я ставлю задачу, говорю: вот у меня такая сложная задача, вплоть до уже выпускника Бауманки, мне говорят: а мы для вас разработаем и найдем такое решение. Поэтому это идеальная комбинация взаимодействия, хотя о взаимодействии можно говорить гораздо более широко. И зря сейчас нету здесь с нами сурдолога вашего или представителей сурдоцентра. Было бы очень здорово. Поэтому извините, что я вас задержала. Рассказать мне всегда есть что, а у вас уже, гляжу, есть вопросы. Вопросов очень много, но сейчас машина уже ждет. Видит, ну, один. Можно, пожалуйста, один вопрос? Да. Елена Юрьевна, вот в последнее время дистанционное обучение вот широко распространяется, в том числе это касается и нас, школ. И я поняла суть вопроса. Да. Значит, к сожалению, решение того, что мы предоставим ребятам с нарушенным слухом не дистант, быть не может. Или дистант, или не дистант. Для этого есть тоже технические решения. Вот сейчас я показала только что заочный индуктор, который подсоединяется к аудиовыходу компьютера, планшета, телефона, и качество сигнала, которое поступает, очень важно для студента, чтобы он понимал эту информацию. Это решение копеечное, я бы сказала, в пределах 1500 рублей. Но возможности открывает очень большие. Но нам очень важно понимать, передача сигнала, мы все-таки очень сильно зависим от того. Вы прекрасно сказали по поводу условий. Нам очень важно, в каком помещении происходит, какова акустика этого помещения, какая разрешающая способность у экрана, потому что мы должны не только видеть. И сурдопереводчик нам здесь не всегда поможет. Потому что большое спасибо. Да. Значит, коллеги, но ответы есть да, на эти коллеги, вопросы. значит, так, если вы хотите получить вопросы, мое предложение: приглашайте, передайте руководителям ваших коррекционных школ, передайте Министерству образования. Вот единственный специалист, почему вот Эмилия Ивановна ее рекомендовала. Вот мы слушаем, и вы оторваться не можете. Я оторваться не могу. У меня десятки вопросов, я буду сегодня, завтра вас учить. Большое спасибо, коллеги. Да, на этом у нас работа секции завершается, нас коллеги ждут, поэтому извините. Всем всего хорошего. Елена Юрьевна, большое спасибо.